Как часто нам приходится изменять привычный образ жизни из-за начинающегося кашля? Детям пропускать занятия в школе, взрослым откладывать деловые встречи и тренировки в спортзале. Испытывать неловкость при общении с клиентами, коллегами или в кабинете у директора. Оставлять на потом встречу со старыми друзьями и покупки в магазинах. Вот только кашель невозможно отложить или перенести. С ним надо бороться. И бороться правильно. Использовать при этом природные, натуральные и экологически чистые средства. Таким средством является гамма – растительный сироп от кашля. Гамма – растительный сироп – тысячелетние традиции на службе здоровью. Гамма-сироп от кашля изготовлен по древнему рецепту аюрведической медицины. Это средство от кашля, которое содержит 12 лекарственных растений. Благодаря богатому составу осуществляется комплексное действие гамма-сиропа на кашель. Гамма-растительный сироп от кашля для детей и взрослых. Эффективная помощь при влажном и сухом кашле для каждого. Гамма-растительный сироп облегчает симптомы кашля. Спрашивайте в аптеках вашего города.